во имя Отца и Сына и Святого Духа. Все честные отцы, дорогие братья и сестры, всех хочу вас поздравить сегодня с Богокрестным днем и еще раз попросить вас оставаться верными и уверовать в Господа Бога, так как этот сотник сегодня уверовал и сказал верую Господи. И Господь хотел зайти в его дом, но он сказал, что он недостоин этому. Это по смирению он сказал, что не достойны, потому что мы все люди, которые живем на земле, мы недостойны Господа Бога. Мы недостойны милости Его. Но Бог нас не оставляет этого, потому что Он за это и пришел помиловать, и спасать, прощать и даровать нам вечную жизнь. То я бы хотел всех вас поздравить. И он сказал, скажи словом, и моя слуга исцелится. Но какое смирение, братья и сестры, когда идет офицер, начальник идет просить за простого солдата, просить помощи и исцеления. Вот так мы должны научиться, везде, где есть, какие бы профессии не имели, любить прощать, помогать и помолиться за всех грешников. Еще раз я всех вас поздравляю, братья и сестры. Дуже дякую вам за вашу веру, за вашу любовь. И дуже прошу Господа во Бога, чтобы мы все с вами, и монашествующие, и архиереи, и батюшки наши, и народ Божий, миряны, остались навсегда верны Господу Богу. В этой вере православной, где были наши предки, где нас крестили, где нас венчали, где мы прищищались, повидались Господу и Богу и обещали Ему оставаться верны до конца своей жизни. Я всех вас поздравляю и, как всегда, я вас называю, моя любимая семья Бончен. Люблю вас, обнимаю, всегда ждем и очень рад, что мы остались все вместе, что дьявол не мог нас расколоть, потому что он любит расколы, а где расколы, там нет спасения. Блаженные миротворцы, они дети Божии, нарекутся, они назовутся дети Божии, везде где мир, мы не должны делать войну. Мы не должны воевать против других верующих. Каждый имеет право верить, в чем он хочет. Мы имеем свою дорогу. Мы имеем учение Святой Церкви нашей, каноны православные. И мы идем по той дороге, которой шли наши святые отцы. И они тут спаслись. Тут мы видели чудеса. Тут святые мощи у нас братья и сестры, ни в чем не сомневайтесь, потому что люди сейчас, как в последние времена, они захотят объединять все религии, чтобы встречать Бога царя Антихриста. А мы, Христовы дети, мы ждем своего царя Иисуса Христа, который распялся на Христе, Він проливав свою святу кров за нас грішніх, і Він прийшов спасати нас, і Він прийшов об'єднати нас всіх. І ми маємо знати, цього, брата і сестри, ми у нас не буде любов, не буде об'єднання в істині, ні як люди хочуть создавати. Пусть они голосують просто против церкви нашої. они не можуть голосувати проти Господа Бога. Против истины Божией никто не может голосовать, никакой голос не может быть, братья и сестры. Голос есть за каждого человека. И мы выбрали уже. Я выбрал Отца, Сына и Святого Духа. Я выбрал Матери Божию. Я выбрал ангела-хранителя и всех ангелов, и всех святых отцов, которые мы просим, молим и остаемся верны нашей святой православии, нашей церкви православной, и слава Богу нашему любимому дорогому отцу, ближайшему Онуфрию, митрополиту Киевскому и всей Украины. И дай Бог всем нам силы терпеть до конца, кто будет терпеть до конца и соблюдать истину православии, то и спасется. А если кто не будет соблюдать до конца, не будет терпеть, он не спасется. Потому что один Бог, который был вчера, сегодня, завтра и в веки веков, тот же самый Бог, то самое учение, которое нам оставил святые апостолы, от Господа Бога мы остались верны святому апостолу Андрею, Перезвану, который нас учил, и он был на наших землях, и всем святым угодникам Божии, несмотря с какой державы они, для нас все святые, святые, и они все на небесах, и все молятся за нас и за нашу ленькую Украину. Спасибо вас, Господь Бог. Аминь.